Что ты делаешь? Лужи ищешь? А, ну пошли лужи искать. Не будешь искать? Не вижу. Лужи потерялись? Ну ничего себе. Сейчас найдем. О-о. Не сломалась. Не сломался, выключи, положи в карман. Не сломалась. Давай мне. Не помогли штаны. Промокли штаны? Да. Ну все, домой пойдем. Маша, ты же дальше отойди, ты же сейчас мокрая будешь. Сейчас намочимся, пойдем домой, да? Прыгать. Вы любите по лужам прыгать? О. Туда пойдем. Моя, дойди, я буду. Все, колготки мокрые. Ну, надо теперь... Все, домой надо идти. Фу, грязный какой, бе. Маша, ты же дальше отойди, вся грязь на тебя летит. Фу. Зачем сапоги одевали? Все равно полностью мокрые. Можно было босиком бегать тогда.